Всем привет! Сегодня 19 декабря 2024 года. Температура воздуха минус 6 градусов. Очередное купание. Вот идем. С утра было ясно. Солнышко было. Сейчас опять начинало тучи. Пасмурно. Но погода хорошая. После снегопада трехдневного все разгребается, расчищается. Сейчас мы тоже будем долбить прорубь, чистить его и купаться. Шикарная сегодня погода. Ну, немножко вот что-то своего рода или снег, еще что-то вроде натягивает небольшое.